22-летнюю Хейли Бибер возмутила чувственная песня, которую выпустила бывшая девушка 25-летнего Джастина Бибера. Модель считает, что сингл 27-летней Селены Гомес может спровоцировать психологический кризис ее избранника. Американская певица представила свою новую композицию «Lose You to Love Me» о несчастной любви. Поп-звезда не называла имен, но публика решила, что речь идет о ее былом романе с коллегой. Селена и Джастин много лет встречались и расставались. Они окончательно разорвали связь в апреле 2018 года, а уже в июне Бибер начал встречаться с новой возлюбленной. Артистка в своем треке указала, что бойфренд нашел ей замену спустя всего 2 месяца. Хейли расстроилась из-за откровенной песни, которую посчитали лирическим посланием ее мужу. Модель считает, что трек может навредить шаткой психике Бибера, который долго боролся с депрессией. Она знает, что у них долгая история, и они оба музыканты, поэтому они собираются делать заявление о своей жизни и опыте. Но Хейли очень беспокоится о том, как песни повлияют на Джастина. У него были психологические проблемы, он стал сильнее, но остается чувствительным. Размышления о прошлом могут вернуть его переживания, цитирует Radar Online источник, приближенный к блондинке.